Приближается Новый год. И в канун Нового года хочется говорить теплые слова благодарности друг другу. Вы знаете, я бы прежде всего хотел вас поблагодарить. Я хотел бы сказать спасибо нашим клиентам и партнерам. Спасибо вам, владельцы предприятий, те, кто мечтает изменить мир к лучшему. Те, кто ставит цели и достигает их вместе со своими командами. Спасибо вам, топ-менеджеры, финансовые, коммерческие руководители, вам, кто реализует и делает по-настоящему эффективными бизнес-проекты. Спасибо вам, господа инженеры, проектировщики, эксплуатационщики, строители, технические руководители, те, чьи опыт, знания, навыки, интуиция, смекалка помогает найти реально самые лучшие инженерные технические решения. Те, кто не боится брать за них ответственность. Спасибо вам, ученым, создателям уникальных технологий. Спасибо персоналам заводов-производителей, материалов, оборудования, самых высококачественных. Спасибо представителям их в Украине, в России. Я хочу сказать спасибо всем тем, кто заботится о том, чтобы трубопроводные системы на промышленных, строительных объектах, на гражданских, военных судах были по-настоящему надежны, безопасны и долговечны. Конечно же, спасибо вам, что вы сотрудничаете с нами. У компании «Гольфстрим» большие благородные цели. Обеспечить этими трубопроводами предприятия, строительные и судостроительные проекты в Украине и за рубежом, используя самые современные технологии и материалы. Мы хотим, чтобы те, кто вкладывает средства в строительство промышленных объектов, гражданских и военных судов, были, а также те, кто эксплуатирует их, были уверены в надежности трубопроводных систем. Я вам желаю в новом году реализации ваших планов. Я вам желаю, чтобы в новом году вы продолжали мечтать. Мечтать о еще более грандиозных целях и самых-самых невероятных проектах. Пусть ваша жизнь наполняется новым смыслом. И от этого жизнь многих людей, ваших родственников, близких, друзей, сотрудников ваших компаний, жителей городов, стран, континентов, тоже становилась лучше и счастливее. Ну а вы будете гордиться. Гордиться и получать удовольствие от новых головокружительных побед. Друзья, я вам желаю здоровья, счастья и большого количества аплодисментов в наступающем году.